Холодильник HM4521-180ND – современный холодильник с системой Full No Frost и наружным электронным дисплеем. Холодильник укомплектован всем необходимым для сохранения свежести продуктов питания. Внутри холодильника стеклянные полки, изготовленные из ударопрочного стекла, их высоту можно регулировать. Внизу установлены вместительные корзины для хранения овощей и фруктов. На двери холодильного отделения емкости и вкладыш для хранения яиц, а также бак для мяса и рыбы. Морозильная камера оснащена 3 вместительными корзинами. Размораживание в данной модели осуществляется в режиме Full No Frost. Инея не будет даже при полной загрузке холодильника. Постоянная циркуляция воздуха Smart Airflow в камерах препятствует образованию на хранящихся продуктах и стенках камеры инея и наледи, что позволит сэкономить время на размораживание холодильника. Дисплей, который установлен на двери холодильника, имеет сенсорные кнопки. Блок управления отображает индикаторы работы холодильника. В холодильном отделении светодиодное освещение. Холодильник относится к классу низкого расхода электроэнергии А. Благодаря привлекательному дизайну, высокому качеству и множеству полезных функций, холодильник HM4521-180ND по праву является визитной карточкой компании Atlant.